Короче, вчера я покрасила волосы в красный цвет. Ну, прихожу я, значит, сегодня в школу. Классуха на меня смотрит и хлопает глазами. И говорит: ты что волосы покрасила? Завтра же последний звонок! Я ей отвечаю: вот именно, что завтра последний звонок, а после последнего звонка начинаются каникулы. Ну нет же, она начинает просто орать на меня. Повела к директору. Ну, директор сам понял, у нас директор, в принципе, адекватный вполне. Ну нет же, классуха начинает просто орать на директора. Да-да, на директора. А еще после этой ситуации вы, наверное, знаете, директор уволил нашу классуху. Весь наш класс обрадовался. У одной девочки даже слезы от радости потекли. Мальчики каждые 4 секунды говорят: «Су!» Вы даже не представляете, наконец-то